Шалом, друзья, Андрей с вами. Долго не было. Занятость очень сильная. В животе вижу просвет. Уже будет больше, думаю, роликов. И будет очень интересные темы. Я размышляю, чтобы тему раскрыть, хорошо, нужно немножко время. Нужно время, чтобы раскрыть до конца тему. Сегодня я хотел бы поразмышлять на такую тему, как жизнь после жизни. Да. Много людей, которые верят в нашего небесного царя, в нашего Господа, да, нашего Спасителя, имеют такой страх. Страх перед смертью, как говорится. Но смерти нету. Есть разделение человека с Богом, есть отделение, да, это смерть. Смерть для тех, кто не его. А кто его, то как раз они переходят с жизни в жизнь. И еду вот сейчас в горах в Британской Колумбии и размышляю. Здесь много таких всяких обрывов, дорога веселая, да, не спеша, потихоньку. Сейчас я пустой еду на расслабоне, а когда груженый, там уже немножко потруднее. И размышляю над жизнью, да. Много верующих людей, они боятся смерти. И в свое время, я, когда уверовал, тоже размышлял. Опа, музыка у меня включилась. Размышлял над этим. Может, будет с музыкой, не знаю. Над этим, как оно будет. Как правильно сказать? Получается, был такой страх перед смертью. Дьявол постоянно пугает нас, что вот, видишь, придет смерть, она очень такая страшная. Но смерть не такая страшная, как ее рисуют, да. А просто оно, дьявол, он как раз и рисует, что она страшная, тебе нужно бояться. Тебе нужно отказаться от всего, но остаться живым в этой оболочке. Но я вам хочу сказать один момент, очень интересный, да, что наша смерть не придет раньше, ниж она записана на небесах. Если мы себе ее не сделаем сами. Если она не записана на небесах, то она не придет. Свое свидетельство. Сколько раз, еще в детстве, дьявол хотел уничтожить меня. Еще в детстве. Я не знаю, лет мне 7 было. Так приблизительно. Может 6, я не помню. Еще маленький был. Уже, в принципе, и у меня уже 2 братьев было. Уже родились. Один маленький был, то есть он еще на руках был 2 года, 3 года. Где-то, может, где-то и 5. Но я помню эту ситуацию. Мы ехали с родителями, машиной еще москвичом. И отец у меня профессиональный водитель. Он говорит, это сверхъестественное, то, что случилось. И сверхъестественно то, что потом случилось, да. Он ехал по дороге. И пошел какой-то там маленький дождик, говорит, пыль притрусила, да,
и машину понесло с дороги. И он даже быстро не ехал, как бы. Ну, так, чтобы, в принципе. И он съезжает с дороги и бампером цепляет за маленькое дерево и машину 2 раза переворачивает на дороге. И что получается? Мой брат, мы там, получается, мой младший за мной брат, средний, мы были сзади, отец за рулем был, мама была сбоку спереди и на руках держала младшего брата. Если бы машина еще раз перевернулась, она бы придушила младшего, самого младшего. Он еще маленький был на руках. Получается, у нас где-то между нами год 4 месяца между всема тремя. Можно, в принципе, посчитать приблизительно, сколько лет мне было. И я вышел с машины. Машина, москвич. Никаких подушек, ничего. 2 раза перевернулась, я вышел. У меня маленькая царапинка была на щеке. И все. И все. И то я хочу сказать, что если ты предназначен на жизнь, ты будешь жить. Как бы лукавый не хотел бы тебя уничтожить, он не сможет тебя уничтожить. Бог не всесильный, а наш Отец Небесный, Он есть всесильный, и Он никогда не уничтожит. Не даст уничтожить врагу, если это его дитя. Если мы, уже даже, когда приняли Христа, да, и начинаем дальше жить в грехе и открывать свои двери для дьявола, тогда может быть залет. Он может погубить. Но если мы ходим в Господе, в силе Его, ничего тебе не повредит. Ничего не повредит. А страхом, как раз дьявол убивает каждого из нас. Он страхом убивает. Он уничтожая наше такое спокойствие, да, наш мир, уничтожая наш мир, и мы гибнем, да, нам тяжело, мы боимся. А чего бояться? Тот, кто с нами, он, знаешь, самый сильный в этом всем. Он есть главный, он с нами. Кого нам бояться? Кто такой противник наш? Он не имеет той силы, чтобы нас уничтожить, если не будет на это воли или допущения. Если мы будем ходить в Господе, мы будем в силе Отца Небесного ходить, в Ягушуа, в Руха Кодыш, мы будем полностью ходить. Наша жизнь должна быть посвященная. И не идти никакие компромиссы с этим грехом. Этот грех, он уничтожает нас. А если мы будем ходить в нем, наша жизнь будет сила. И ничего не будем бояться. Сейчас приходят такие ситуации, такие времена, страхом дьявол хочет загрузить народ. Вот, нужно вам бояться, вы можете умереть. Сейчас там всякие новые приколы придумали, там понки-манки всякие, манки эти, обезьянки и все. Все, вам конец! Не будет. Мы не должны бояться ничего. Если наше время пришло уйти, мы уйдем. И не нужно бояться того. А если наше время не пришло, мы будем воевать, мы будем воинами Христа здесь, на этом месте, где нас поставил. Где нас поставил, почему мы здесь? Нас поставили здесь, чтобы мы делали работу
Отца нашего Небесного, чтобы мы эту работу делали. А если мы будем скованы этим страхом, мы не сможем э, эту работу делать так, как нужно. Мы не сможем работу делать как нужно. И мое такое пожелание каждого для нас. Нам нужно перестать бояться, что будет завтра. Может, будет все рушиться, где мы находимся, все падает, все. Но если твое время не пришло, ты не уйдешь. Ты не уйдешь отсюда, если твое время не пришло. Не нужно нам этого бояться. Время наше у Господа, Отца нашего Небесного, в Яхве. И мы будем жить. И мы дождемся пришествия Его. Пришествия на облаках. О, аллилуйя. Я предвкушаю это время, когда объявили террасы эти с этим мракобесием, баранобесием, то, что было, да, говорю, наконец-то пришло время нашего спасения, вызволения нас с этого времени. Скоро придет наш Спаситель. Скоро придет. Это прекрасное время. Я хочу, чтобы каждый из детей его радовались этим событиям, что они говорят в этом мире, говорят, так страшно, страшно. И каждый страх, который они посылают, это наша должна быть такая радостная весть, что приближается искупление наше. Искупление этой земли от этого зла приближается. Это самое прекрасное время, в которое мы живем. Прекрасное время. Мы не должны не бояться. Должны жить и быть воинами. Смотреть не то, что нам говорят, а то, что будет вперед. Не назад, что было, а смотреть вперед. Ох, аллилуйя. Подписывайтесь на канал. Делитесь. Будут очень интересные темы. 2 темы, на которых я размышляю. Одна тема будет по 24 Матфея, что Ягуша рассказывал учням своим, да, что будет. Очень глубокие там есть места понимания. Я еще думаю, что Кодыш открыть еще больше, там нужно поразмышлять. Это не так просто прочитал и сказал. Там нужно еще покопаться в греческих текстах. И будет тема, думаю, может раньше даже, про когда будет такие восхищения, когда будет встреча на облаках. Делитесь, чтобы дети Божии понимали в этим видео. Я это делаю не для себя. Для себя я все имею. Я имею спасение, я имею жизнь вечную, да. Этим я делюсь для вас, для ближних ваших. Для меня это не нужно. Для меня это совсем не нужно. Как бы для меня. Но это нужно для вас и для ваших ближних. Чтобы мы были как семья, чтобы мы стояли в этой вере, в этой силе. Чтобы мы знали, в какое время мы живем, чтобы никто нас не сломал, а мы были в силе Его. Аллилуйя. Все, до встречи, друзья. Скоро, думаю, за недельку где-то
будут, может раньше, как, не знаю, не могу сказать точно. Буду стараться раскрыть некоторые темы еще. Глубины, такие глубины. Все, с Господом оставайтесь. Пока.